Знаете, что на блокпосту регистратор надо выключать? На блокпосту регистратор, который снимает окружающую обстановку. А, а то, что я вы в салоне. Помимо меня снимаете пожалуйста. Нет, я себя снимаю и ваше общение со мной. Да? Угу. Э, откуда куда следуете? Вы представились? Представился. Как? Спецподразделение полиции Еще что? И назвал свою фамилию. Если бы вы меньше ну, Вы не называли уча. фамилию. Я называл свою фамилию. Ну, повторите, пожалуйста, если. Старший меня. сержант полиции Вовк. Очень приятно. Волк, не надо мне на вашей... А я покажу. Ну, показывайте. Пожалуйста. <свят> Сергей Сергеевич, медицинер, БПС, МОП. Дисне до какого? Там не видно цифры. Не видно цифры? Нет. А я вам скажу. До 19-го года. Все равно не видно? Ну, это нет, что не ко мне, там Там, по-моему, затерто оно. Затерто? Ну. Ну, наверное, так, значит, отпечатали его. Возможно. Возможно. Ваши документы, пожалуйста. Можно? На автомобиль. Свидетельство о регистрации транспортного средства. А зачем Убедиться, что оно не угнанное. Mm. Угу. То есть <как> причина остановки ⁇ это убедиться, что мое транспортное средство не угнанное, а, причина да? Причина остановки ⁇ во-первых, сначала посмотреть, с кем вы проезжаете uh -huh. через блокпост. Uh -huh. Что вы провозите через блокпост. Uh -huh. Чтобы вы не провозили uh -huh. запись. Ни с кем я не проезжаю? А? Ни с кем не проезжаю? Нет. Uh -huh. Uh -huh. Дальше. Документы на автомобиль вам зачем? Убедиться, что автомобиль ваш. Uh -huh. что Мой. Он угнан. Угу. Он будет проверен по базе УГОН. Угу. Угу. Да, чтобы проверять да, автомобиль по базе УГОН и чтобы требовать мои документы, у вас должна быть обоснована пидозра. У, -у, -у. у вас есть обоснована экоспедозра, эко на чем зерунтуется У вас есть пидозра, яка на чем зюрнтуется, думаю. У меня всегда есть пидозра, я вам еще раз объясняю И что у значит у вас всегда есть пидозра? Чтобы подозревать человека в чем-то, надо, чтобы были какие-то основания. Да? То есть какие-то доказательства, показания свидетелей. Ну, угона там, ориентировки какие-то на данный автомобиль, что есть такие угонные? А ну, Во-первых, не обязан показывать ориентировки, Это угу. во-вторых, ориентировки не всегда передаются в напечатанном виде. А в каком? Если... В электронном? Нет. В виде. На данный момент в телефонном режиме могут передавать... И, то есть вы хотите сказать, что белый Мерседес... Витал, вам кто-то сообщил, кто кто сообщил? сообщил, что кто-то... сообщил, вам кто нет, сообщил, нет, нет, вам кто-то сообщил, я На данный момент я не вижу вообще с кем я общаюсь. Ну, чтобы видеть... Ваши я вам, я... давайте, и... давайте сначала. Давайте сначала. Нет, давайте сначала, да, секундочку. Секундочку, те, давайте сначала. Личности. О, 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 о. Вот с этого и надо было начинать. Вам надо на блокпосту удостовериться, с кем вы общаетесь. Вам надо удостоверение личности. Я Удостоверением знаю. личности что может быть? Кроме водительского удостоверения. Паспорт. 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 Правильно. Какой документ с фотографией? Правильно. Нет, Правильно. не любой. Там нет, есть четкий нет, перечень. Есть пенсионное удостоверение, военный билет, но, ну, но, то есть там нет, там но, ограниченный но, перечень но. этих документов. То есть вам надо удостовериться в моей личности, что я гражданин Украины, проживаю там-то и там, да. правильно? Ну зачем вам? Нет, это зачем вам надо мои водительские удостоверения и до, документы? Надо? Не надо. Вот, я вот у вас так водительское удостоверение не спрашиваю. О. не надо перекручивать мои слова. Вот мой паспорт, пожалуйста. Угу. Вторую вторую пожалуйста. Mm. Там, где когда выдан, пальчик уберите. Uh -huh. А теперь прописывайте. Mm. Mm. Это населенный пункт, 25 километров отсюда. Я знаю, где это находится. Теперь техпаспорт на основании, пожалуйста. Не вижу оснований для этого. А я вижу основание. Ну, а я не вижу. У меня есть подозрение, что он Ну, это сейчас разговор ни о чем, понимаете. Вы хотите показать, что вы... Я это, ничего не хочу показать, понимает. Сергей Сергеевич. Я просто... Вот, ну, уже... просто как -то, вы <свят> тоже, вот я вас перебью, вот ну. вы тоже просто не первые едете, да, которые да. пытаются рассказать, что я имею право, ну, что я не ну, имею ну, права. Если вы видите какие-то незаконные действия ну, мои... Пожалуйста, обжалуйте. Не, ви, ви, дело в тому, що злочинні накази я не маю право виконувати. А ви не накази виконуєте? А які? А ви знаєте свої права, правильно? є наказы. Ну, приказ. Ну, вы ви прикази. знаєте свої права. Да, а ви свої знаєте? Я знаю. А обязанности. Вы ви, знаєте об а об ви а знаєте? Я я свои обязанности, вы свої, знаете. Я свої обов'язки знаю. Ну. Да. Если вы спецпідрозділ поліції, 18-й пункт, наскільки я помню, перший підпункт. Що там сказано? Я вам не обязан розповідати. Так я вам скажу. Ваших абза я вам скажу, там ваші об'язаності в 18-му пункті сказано поважати честь, гідність та свободу громадянина України. Так от я громадянин України, будь ласка, поважайте мою честь, гідність та мої свободи, а свобода та перед да, свобода пересуватися. Це і є свобода громадянина. А також є стаття тридцять п'ята закону України о національної поліції. Да. І що там знають, що там сказав? Да. Ну скажіть, что за що я должен вам? Ви скажіть, що вам сказано? Чем ви ж її руководствуєте? Що там сказано? Я її там сказано, да. що ви маєте право на да. спецпостах, де ведеться перевірка, Перевіряти... там взагалі ні слова. Ну там ведеться, ні, там ведеться. Ну, я вам говорю, що там за спецпостині. Там сказано спецпост. в місті проведення спецперевірки. Вы можете, да, вы можете. То есть вы сейчас уверены на 100%, что там так написано. В 35-й статье закончилось. Вы можете України. подивиться, э, удостовериться, что я громадянин Украины. Э, свои законы знаю. Я удостоверился, что я громадянин Украины. Я України. удостоверился. Я хочу удостовериться, теперь, что есть документы на автомобиле, что он находится не в розыске и не в угоне. Я вам объясняю еще раз, если вам не нравится, что я от вас требую предъявить. документы на автомобиль, вы можете это обжаловать. Не речь. Вы, обжаловать. Я вам представился. Вы знаете мою фамилию, вы знаете мою подразделение. Вы знаете мою фамилию мою, и где я идея проживаю. Вы все знаете. Я вам паспорт ну, я показал. Я, я вам паспорт показал. У меня нету к вам претензий. Я вот. вам попросил, Теперь у вас претензий. зафиксировано, кто проезжал на этом автомобиле. У вас есть мой адрес, э, откуда я живу, я, моя у фамилия у, у вас есть. Вы теперь, раз. если у вас есть какие-то грунтованные подозрения, можете поехать ко мне домой и найти меня без препятствий. А где у меня гарантия, что вы проживаете по месту прописки? Ну это уже ж такое дело. Так вот, правильно. Логично, да? Логично. Что вы можете проживать вот здесь, в Новониколаеве? Ну, где угодно. А можете в Донецке проживать? В можете Зимбабве. В можете в Зимбабве проживать, это ваше законное право. где хотите, там... Поэтому вот этот разговор ни о чем, я думаю, он ни к чему другому не приведет. Мы будем заниматься. Не, мы, Думя, я сколько... просто я мне сейчас на отаре ехать машина, я вам покажу а это, техпаспорт, да, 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 паспорт, да, конечно. Я свободен до утра, понимаете. Если вы хотите. Вы понимаете, знаете что? Э, что полиция забирает у людей? А я ничего у вас не Не, нет, не, нет, не, знаете, что, что она забирает что у людей? Помимо, блин, вот этих всех постанов, что она выписывает, она забирает самое ценное у человека. Это время будет. Потому что я постоянно трачу на вас время. Это самое ценное, так поэтому я трачу все время. Тратите. Нет, просто Не спешите, абсолютно без проблем. Мне некогда. я до утра абсолютно свободен. Сейчас проверим по базе рук, пожалуйста. Доброго. Чем вы будете проверять? Ну угу. давайте проверять. Вы не первый здесь едете, который пытается что-то доказать. Я, Я ничего не, не пытаюсь не вам доказать. Законов не нарушаю. Я действую согласно действующему закону. Молодец. Счастливо. É assim, uma... ó.